что ты будешь делать, оказавшись перед финишной чертой. Только представь, что ты это не ты, а ты как бы скорость. Скорость. Я скорость. Ты молодой спортсмен, вся жизнь которого гонка. Это гонка. Без нее тебя не существовало. Этот сезон, с которого началась твоя жизнь, в котором неделю назад ты с высунутым языком, пробитыми колесами, можно сказать без рук и ног, уже бы давно финишировал, а сегодня вот стоишь и думаешь. Не столь важно, что произойдет дальше. Важен вопрос, который повис над всеми вокруг. Главный вопрос мультфильма «Тачки». Что важнее, путь или результат? Неделю назад 3 спортсмена оказались в подвешенном состоянии. После 200 кругов напряженной гонки и целого сезона не получили никакого результата. У всех разные эмоции по этому поводу. Маквин вот только что проворонил свою же победу прямо на финишной прямой и чувствует себя полным лошарой. Чика, казалось бы, проигравший гонку с треском, оказавшийся здесь чисто сценарным чудом, над ним подтрунивает, но ведь явно нервничает. Не я ж ведь тормозил! Этой фразой он как бы говорит: у тебя ширинка расстегнута, перед этим закрыв свою. И все как будто бы плевать хотели, а что там с Кингом? А ничего. Он абсолютно спокоен. Обладатель огромного количества наград. Один из лидеров сезона и амбассадор самой жирной компании в Кубке. Таким видит Маквин Кинга, и это просто глупо. Ведь он еще более успешен. Помимо того, что он одержал победы в гонках, заработал имя, славу и очевидно большие деньги, он еще сумел завести семью и друзей, победив тем самым в реальной жизни, другой гонки. Среди всех машинок на сцене у него явно самая лучшая комплектация, хоть и отсутствует кондиционер. Но он им не соперник. Маквин целый мультфильм видит в нем только зеленого. Чика надменно считает, что уже пришла его эра. Кинг это же просто ветеран. Ну чё он там может? Разве может он выиграть? Его заезд изначально последний. Он твердо решил заканчивать свою спортивную карьеру. Для ее завершения не было никаких обстоятельств. Его никто не просил, не гнал палкой. Его здесь любят и просят остаться, но он так захотел. Ведь мы были вместе все эти годы. Он даже как будто и не хочет выигрывать. Дает наставление. Простите. За что? Радуется за молнию на трассе, когда у него получается обогнать его самого. Но происходит трагедия. И она заставляет всех встать и подумать. Та же трагедия, которая произошла с Доком Хадсоном 50 лет назад. Помните заголовок газеты в его гараже, где большими такими буквами написано «Авария», но дискотеки нигде нет. После нее он закрылся ото всех, не хочет говорить о прошлой жизни, всячески сторонится это обсуждать даже с его новой семьей в Радиатор Спрингс. Он готов быть для нее старшим товарищем, судьей и проктологом по необходимости. Все рассмотрел городской. Но не готов быть открытым. Его гараж — это классическая кладовка, где все пылится и разбросано. Кубки поршня и вон награды, которые он заработал, лежат где-то в углу в коробках, а для напоминания об аварии существует отдельное место в рамке, куда можно подойти, включить свет и нормально так погрустить. А что будет с Кингом, если его бросить на грунте? Как он справится с этой трагедией? Об этом сейчас стоит и думает Маквин, вспоминая заголовок этой статьи. Но ведь трагедия Хадсона на самом деле описана ниже, где написано, что вместо Хадсона будет участвовать новый перспективный спортсмен. Он выбыл всего на сезон, и ему сразу нашли замену. Не могли подождать, пока тот выздоровеет и вернется. Подождать-то могли, но не стали. Хадсон начал свой путь, спортивную карьеру, но из-за несправедливости ему не дали ее окончить по-человечески. И именно это незаконченное дело не может его отпустить. Это дело готово преследовать каждого. Это дело готово преследовать Кинга. Путь важнее результата. Это утверждение правильное, когда ты смотришь на него со стороны. Но не полное. Для тебя самого путь становится важнее только тогда, когда получен хоть какой-то результат, пусть даже самый провальный. Делать лучше или продолжать делать как делал, получив уверенность в том, что сделал все правильно и победил, или сделал что-то не так и проиграл. Оценка дальнейшего пути зависит от полученного результата. Они прямо зависят друг от друга. Задавая вопрос, что важнее, вы становитесь просто глупы. Не смущай меня, Филмор. Таким же глупым выглядит обвинение корпораций, спонсоров и организаторов в том, что Хадсон не получил шанс после трагедии. Это со мной покончили. Те самые корпорации, которые с удовольствием бы ради зрелища, красивого заголовка, возвращения легендарного чемпиона выжили бы все соки из любого спортсмена. Те же соки, которые они выжимают из любого человека каждый день. Или вы забыли?
Или вы специально? Вот кто бы не хотел видеть, как Шумахер встал из комы, пошел, восстановился и сейчас снова поучаствовал в Гран-при. Я думаю, любая компания хотела бы быть частью этой истории, а фанаты были бы просто рады эту историю увидеть. Что это за мир, где Лионеля Месси не хотят видеть после травмы, где Рокки не вернулся надавать люлей, Кратос не поднялся на Олимп, где не дают шанс тем, кого так приятно встречают, кого ждали, ждут и радуются, кто имеет навыки, ресурсы, опыт и главное желание вернуться. Это не мир, это который выдали за правду.